Враження то виявиться, що ніяк все доволі інтелігентно і навіть інтелектуально. Що до чого призвело? Будемо з'ясовувати доброго вам ранку. Доброго, доброго ранку. ранку доброго ранку. Ну, ну давай, ловці, скажіть а, Боже, слі морози. А, скажіть, в чому робите акцент в своїй творчості? А, як, через яку паризму розглядаєте всесвіт? Ну. Э, делаем мы стиль, который сами для себя решили назвать не шансон, э, потому что было действительно э, что первое впечатление обманчиво на самом деле, но э, делаем мы это все через образ таких ярых, видевших людей пацанов. Угу. Вот. Наиболее интересное, когда мы с вами договорились, ну с одним из ваших участников про эфир, он заспокоил, говорит... Мы нормальные люди. <laughs> <laughs> а, да, мы да, не вытекаемся. Ничего страшного такого <laughs> нема. И целом, говорят, что вы это тот проект, который был, ну, скажем так, такой себе сатирую на, ну, на міські, на, на На сам а. шансон, по сути. Да, Мы засмеиваем да, этих людей посредством их же музыки. Мы так это называем. А, <laughs> и... Тота стиль у вас э, в песне, в стиле шансона такого? Ага. мы разные стили используем, просто позиционируем это образом шансона. То есть мы смешиваем у нас и панк-рок и фанк, и регги какие-то мотивы, и, и непосредственно рифы шансоновые какие-то есть. Вот Костя от клавишник у нас, например, мы он, он делает... Мы скидываем непосредственно... какие-то основные шансоновые структуры для того, чтобы просто дать понять, что это шансонная песня. Ага. Вот, но при этом как бы мы действительно можем накладывать сверху еще огромное количество музыки из разных жанров для того, чтобы это звучало гораздо более интересно, чем обычное. Было интересно тем людям, которым да, шансон, шансон не интересен в целом. Вообще, И благодаря этому, благодаря этому собственно, да, эту музыку в основном слушают люди, которые шансон не слушают, в принципе, вообще. Ну, особое в том, что, насколько я знаю, в каждом из вас я У меня свита. Нет? Да, у меня есть мы экономичны. У меня финансы и инженерная механика. Ага. Просто мне интересно, насколько важно людям с высшей освитой, ну, скажем так, ну, прикидаться, да, гопниками, там, прикидаться э, люб любителями музыки, э, ну, не того французского шансона, а вот самое шансону гоповского, так. Блатняка, да. На самом деле, совершенно несложно, <кхе> наверное, именно из-за того, что а нету никаких привязок вот, не, интеллектуальных, каких-то моральных, нету такого окружения у тебя, в котором ты рос или в котором находишься сейчас, то немного смотря со стороны, гораздо проще это пародировать. Uh -huh. а, проще выдергивать какие-то а, черты особые вот вот этой культуры если ее можно так назвать субкультуры вот и как раз именно самые какие-то вкусные самые значимые за счет чего можно делать это и визуально интересным и вот наверное и в принципе мы это, это о, об обычных вещах но используем вот этот лексику стилистику, которая, да, стилистику всю да. и удачно компонируем, получается очень даже красиво и интересно. Цикаво такие, как вы надихнулись это делать? А это какая-то травма была, такая повязана <laughs> ну, с шансоном? На самом сам? деле этот проект, можно так сказать, зародился где-то году в 2007 году, еще у нас э, была такая жесткая панк-хардкор группа СО2, она называлась. И как... Но это были панки, причем да, в чистом выглядели. Да, мы как бы, да, это было Я давно памятаю. и красиво. <laughs> да, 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 <laughs> вот. И на репетициях, когда нам становилось особо скучно и хотелось немножко вот отойти, мы просто начинали хаотически там играть какую-то музыку и родилась у нас вот песня там самая известная наша маршруточка. Просто на ходу мы начали играть, начали там я начал текст какой-то придумывать. И через одну репетицию буквально мы это сделали. И она там очень начала расходиться по городу, начали там люди напевать. В принципе, она очень узнаваемая. Но уже в 2013 году мы твердо решили, что пора уже раз это всем нравится, делать отдельный сайт-проект такой. И вот у нас был первый концерт в октябре 2013 года в Седьмом Доке, там на Ура прошел, то есть и после этого мы, в принципе, плотно сейчас концертно занимаемся. Делаем. То есть на самом деле, да, не было изначально задач вот, сделать именно такой проект, который будет именно так выглядеть, так звучать, и все просто развивалось поступательно, и развивалось само по себе, и в итоге вылилось, вот кто, кто во что вылилось. А а... Я рекомендую вот, трески послухать, чтобы понять, что там на мамату.

что, кстати, говорят эти люди, которые действительно играют сансон? А... Ну на вашу творчество, они как-то реагируют? Честно говоря, не знаем, наверное, ни одного mm -hmm. человека, который mm -hmm. играет сансон. Да, не бывало такого, чтобы кто-то не с зр... иронии, часом и такие «О, бывало, и... бывало, на самом есть деле. Есть знакомые, которые просто... Когда... Ну, есть друзья, которые, в принципе, как-то не сильно вникают, там, чем мы занимаемся а в музыкальном плане. И вот когда им ставишь, они так... ну <coughs> так... Вы очень на тонкой грани входите, ножа, на, на самом деле. То есть, то есть на самом деле, есть, да, так и э, есть? Человек, который слушает шансон, он может совершенно там, подумать, что и шансон, понять, серьезно, там, да, да, не понять происходит. юмора самого. Этого То есть сторон. не хочется записать песню и для проколов и ее на радио шансон на Да у нас были разные идеи, в принципе. У нас как мы... Как-то <связано> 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 на репетиции мы просто сыграли кавер на бутырку <связано> <связано> на песне районный прокурор. И выложили это видео на YouTube. И там по похожим видео выдает кучу видео на бутырку, и у нас там такое количество нереальных просмотров, просто из-за того, что там в скобочках было написано кавер на группу. -то, да, там Может быть, бутыр... они видели <laughs> в интернете, бутырка. где можно там скачать, допустим, ту же самую группу Бутырка, было видно, что кто-то люди в интернете отрезали звук с этого видео. Да, у нас есть у нас на самом деле бутырка, э, ВКонтакте к тому же песни, к которой мы не имеем, не имеем отношения в плане их записи. То есть у нас есть видеозаписи, студийной записи песни нет, но люди заморачиваются, вырезают, выкладывают. То есть ну, какой-то контингент слушателей у нас, в принципе, уже сложился такой. В Запорожье очень много людей. Последний концерт на видео видно там. там... Это в траве, где 2015-го? Да, да, порядка 200 человек, наверное, там была атмосфера, в которой хочется играть. Ну, очень интересно еще такое состояние, что люди разного века слушают такую музыку, и причем она ведь старше, и говорит, что, ну, неплохая команда такая, так хорошо играют, так заводят публику. Ну, возможно, да, у нас, наверное, самый большой плюс, это то, что действительно музыка качает, вот. И, как бы, находясь на концерте, очень сложно оставаться равнодушным, потому что тебе либо не нравится вообще, вот, либо ты его вот там вот под сценой. С, да, а вот, а вот, да, да, абсолютно верно. Вот. Поэтому, как бы, я думаю, это самая главная черта, которая на данный момент есть у группы. То есть, понятно, что за годы существования группы, как бы, она развивается, у нас становится интереснее музыкальная часть, у нас становится, в принципе, более разнообразным наше творчество. Вот. Но самое главное это то, что кач, он всегда есть. И поэтому как бы на наших концертах всегда очень интересно людям, которые слушают абсолютно разную музыку. Ну, не боитесь, что кто-то из исполнителей или любителей там, блатняка, понимает прикол, что из них... Пить, быть, и Совершенно не боимся Мы, правда, на самом деле. Да. <свят> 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 Мы как бы не стесняемся своей музыки. Такие... И я сомневаюсь, в принципе, ну, что у нас и любители бывают на на концертах есть, как бы и разные люди. Ну тут у вас такие кисти, питкол, есть еще и на приемную любитые, Ну, как, как, Там как, как бы там же не Степ в песнях с этих людей, как бы в целом. Это такой Степ с реальной жизни, но лексикой вот этих При этом да, да, мы стараемся делать это шансов, и, и не слишком, для слишком толсто, для того, чтобы в жизни да. пережили какой-нибудь отрезок, <свят> вот этот тяжелый там, лишение свободы. Так его назовем. То есть вот так как Саша мы, ну, не жестко, жестко делаем это, то есть, да. ну, как-то там бить нам лица потому что, <с <с я думаю, вряд ли. То есть, нецензурной лексики мы в текстах своих не используем. Что касается вообще творчества, ну, насколько может выстачить саме такой музыки, самая такой подачи, скажем так, материала? мы только на, в начале своего пути, я вам хочу сказать. Мы сейчас, у нас очень много идей, я думаю, мы не раз еще сделаем да. что-то такое неординарное, <laughs> что в городе будут узнавать. То, то есть это да, пока мы не... Пока мы о себе заявляем, скажем да. так. Да, и есть... на самом деле пока у нас мы чувствуем в себе энтузиазм делать да. дальше и делать дальше вне зависимости от того, как оно будет развиваться, потому что мы уже видим, оно может развиться абсолютно в любую сторону из-за того, что очень много интересов непосредственно участников группы, и как бы всех этап это а немного реализовать в формате злых морозов. Чувствую. Не отходя, понятное дело, от конвы на злых морозов. Свой контингент у нас уже есть и в других городах. Мы в выступали на ура в Киеве нас очень хотят видеть, вот на осень пригласили уже ребята в Киев. То есть, в принципе, люди, которым это нравится, найдутся везде. А скажите, вот что до коммерциальности проекта, а вы бы, ну, насколько он сейчас окупается, и насколько вообще вы ставите перед собой цель окупать проект? Ну, в принципе, цель такая есть, но она, наверное, не первоочередная. То есть первая наша цель сейчас немножко набить материала, то есть сделать хорошую программу, качественную, потому что людям все-таки если людям что-то надо продать, то это должно быть продаваемо, узнаваемо и очень качественно. Вот. Ну, в принципе, ну, есть у нас и коммерческие концерты, есть, нет. То есть иногда просят нас друзья, мы выступаем для своих ну, запорожье можно такой музыку и в принципе можно. можно можно есть слушатели есть спрос дело в том что пока мы не делаем на этом акцент первоочередный потому что ну, мы не профессиональные музыканты как бы понятно у нас у всех есть своя основная деятельность вот но при этом всем действительно есть потенциал вот к тому чтобы заниматься этим отдавать этому абсолютно все время потому что ну не, к сожалению люди которые нравится, да не, которые вот хотели бы видеть злые морозы даже не понимая что это поколка там или вот. Такие люди есть, и такие люди даже не думают заканчиваться на самом деле. То есть в этом, в этом отношении музыка довольно долго играет. а на меня это очень интересно. Например, для того, чтобы написать текст, песни, да, используя лексику... Сколько а, писали шансонов треба просто? Треба або переслухать много... С... Да, або десь открыть какие-то словники. Нет, я достаточно просто лет 5 по утрам ездить в маршрутке. Маршрут, <свят> <И свят> да. на самом Здесь, деле. Я не скажу, что я целенаправленно слушаю, но ну, бывает. Так, ну, так, ну так, допустим, песни там круга Михаила мне в принципе нравится не скажу большинство но есть песни которые действительно хорошие лет десять назад если бы мне кто-то сказал что будучи там человеком который играет и пишет фанк песни я буду слушать Михаила Круга я бы там посмеялся в лицо этому человеку вот но сейчас то есть когда мы поняли что надо надо делать песни которые мы как бы над каждой песней очень плотно работаем то есть текст он а он мне зачастую приходит сразу. То есть, я редко когда записываю песни, там сегодня кусочек завтра. То есть если мы пишем, то мы садимся, идея пришла в душу, неважно, там, в маршрутке. Быстренько тык-тык-тык, все, приехал домой, дописал, пришли, сделали. Я все якби как бы, пока все хорошо, все получается, быстро. Таланта хватит ще на Дай бог, щоб так і було. а мені взагалі, цікаво, колись, можливо, там у сіроті у 5 мене, наприклад, і гурт Злі морози прийде до нашої студії і скаже, що, ну якось мало репетицій зібралося, і чомусь там романс, загрався, зигрався, и теперь мы переквалификувалися, и теперь выполняем особо а, романсы. Это может произойти гораздо раньше. Такая песня может появиться в любой момент. То есть сейчас вот мы работаем на песне, она там, в стиле регги, например, будет с шансон-элементом. Есть у нас замечательная песня «Воспиталочка Алочка", и, в стиле воспитателя детского сада, реально, то есть там такое больше Синтезаторная музыка 90-х такая С элементами шансона То есть мы стараемся делать песни Не похожие друг на друга Это интересно И самим, и людям, которые приходят на наши концерты Ну а потом оперный спив, классика и так далее В прошлом году, например, мы Активно пытались принять участие В шоу «Украина майя талант» То есть мы регистрировались в онлайн-кастинге Там из 300 то участников Мы заняли 14 место по Украине в онлайне Были на кастинге живом ну, не прошли, не перезвонили нам. В этом году повторный был онлайн-кастинг. И, в принципе, по итогам э, пока с нами никто не связывался, но если зайти на сайт MyTalent.stb.ua, мы на первом месте закончили как бы... Молодцы. Так, ну на этом за мы будем заканчивать за браком эфирного часа. Вы всего наикращего вам желаем. Э, ну, творите, дивуйте и надалі, и нехай вас творчество понимают правильно. Переходим к червовой рубрике, Это Аврика. Что шкодит вашим зубам?